живущие. Нет, ты из очень богатой семьи. А вам нравится? Да, очень мило. Пойдемте, я вам покажу дом. Здорово. Жорж говорил о джакузи. Я всегда хотела джакузи, еще биде. Сегодня 5 августа. День начался прекрасно. С утра я поехал на рынок, купил фруктиков, овощей. Потом заехал на мойку. Мне помыли байк. Кстати, помыть байк здесь стоит 500 тенге. Его просто очень хорошо чистят, там пены, все ветром обдувают, сушат. Вот, потом дома позавтракали, оделись и выехали в свое первое официальное мини-путешествие по острову. У нас, так сказать, сегодня свидание вдвоем. Вот, первая точка у нас рисовые террасы. Мы поехали первый раз в другую сторону. Сначала на запад острова, потом поедем северней. Вот. Еще сегодня у нас будет точка с водопадами и точка с храмом, со статуей лежачего Будды. Вот, поэтому сейчас будем записывать контент. Приехали на первую локацию с рисовыми террасами. На самом деле очень красивый ландшафт. Мы вот тут сели в местном Варонге с прекрасным видом. Тут столики выбрали. Никого нет, мы единственные посетители. По традиции мы заказали нази горенг, свежие фреши, лимонный, апельсиновый. Сейчас покажу вам вид, который нас здесь окружает, которым мы будем любоваться, пока будем трапезничать, поедать свой обед. Terima kasih. Ya, ya, sama-sama. Короче, прикиньте, я забыл камеру прямо на шлеме, и мы ушли в джунгли, а потом вспомнили, что тут камера, поэтому мы вернулись за ней. Доехали до ближайшей точки, которая ведет к водопаду, оставили, припарковали байк и спросили у местного жителя, как пройти. Он нам что-то сказал, но вроде как мы поняли его, что нам нужно направо. В общем, мы шли прямо, увидели тропинку, которая ведет вниз в джунгли. И мы решили, что это наша тропинка. Не знаю, насколько мы были правы. Мы очень надеемся, что в конце мы придем к водопаду. Вот, а сейчас мы идем по джунглям и очкуем. Потому что, ну, как бы... Там паук был большой, ты видел его лапы? Ну вот, короче.
Вот это да. Hello? Очень. А здесь купаться можно, интересно? Не знаю, но я бы не советовала. Почему? Такая вода грязная. Ну, мы достигли своей второй точки. Это водопад, который называется Сейт. Выглядит очень красиво. Я уверен, что это еще, наверное, не самый красивый водопад на этом острове. Но это первый наш водопад, который мы видим. Это, наверное, второй мой водопад, который я вижу в жизни. Первый я видел только в Алмате, давно очень. Вот это второй. Ну и первый наш совместный. Это все. После того водопада мы проехали еще 15 километров, и мы снова в джунглях. В этот раз водопад оказался не бесплатный. Нас встретил чувак, показал, где нужно припарковаться, и продал нам 2 билета, каждый по 15 тысяч рупий, для того, чтобы посетить водопад. Вот, снова идем по джунглям. Но места, конечно, очень красивые. О! Кстати, мы находимся, можно сказать, практически у подножия вулкана. Вот мы и дошли до второго водопада. Конечно, поток поменьше чуть-чуть, чем в предыдущем, но высота больше и красота тоже завораживает. Сегодня 9 августа, и ребята организовали движ. Сегодня собрались очень классные ребята, вот такие вот творческие, художники, массажист вон Антоха. Все красивые, все приятные. Будет крутой движ, стопудово, я чувствую. Да, я вот про то же. Какой интернет? У тебя есть интернет? Можешь зайти в чат, да, посмотри. Очень темно, практически ничего не видно. Вот, но я вот фонаричком свечу и могу немножко вещать. Сегодня вот Ирина
замутила нам прекрасный стол, дастархан. Тут сегодня салатики, Хороший борщ с капусткой, но не красный. лепешки, картошечка. Там вот мясо замариновало, сейчас там пацаны жарят. Вот, конечно, будет плохо видно, но поверьте на слово, это все очень-очень вкусно. Очень важно внимание. Ирина, помашите. Всем привет. Я организатор, и мы тут устроили костер, позвали очень классных ребят, как вы уже знаете. Красивые девушки здесь есть, красивые мальчики здесь есть, творческие люди, художники, гитаристы, певцы, массажисты, поваристы. Кто тут еще? Баристы есть? Баристы, может быть. Все на месте. Все на месте, короче. Юристы да. тоже есть. Юристы. В общем, мы собрались в большой теплой компании Буле и будем сейчас делать межгалактический движ гитарный. Вот. Только после того, как поедим мясо. Вот такие планы. Планы подружиться, познакомиться, пообщаться, раскайфоваться максимально и делать дальше крутые мероприятия. Уже не только костры, а очень много всего интересного. Водя будет зафиксирована и свободно гулять. Так, посниму мяско. Тут пацаны жарят. Чувствуешь, профессионалы жарят. Это, знакомьтесь, это отец костра. Он сегодня столько дров натащил, что, блин, если бы не он, костер бы потух просто. На них даже можно жарить мясо. Шамиль, чё кого? На всем Бали уже интернет проложил. Все, везде готово, брат. Приезжайте, пользуйтесь, все для вас. Могу тоже рекламу дать, интернет проводить. Не поверите, но помимо костра, вкусной еды, гитары и хороших людей, у нас здесь еще есть и массажный стол. Можешь посветить? Я поснимаю, ребят. Had a dream the other night, baby. I dreamed that I was all alone. When I woke up, I took a look around myself. I was surrounded by 50 million strong. Ooh, yeah. Everybody's gotta live. Да-да-да. Свобода, пока свобода. Да-да-да. Батали, попали, не пали, меня не пали, воюют. Да-да-да-да-да-да. И фурори бабы, как река падут, тоже не падут, да небезопасно. Я родилась в Курске, а получается в Курске. Давайте Já deveria manter balsapi. Temente malena palabata-di. Не вязали ярыми были. Моя живанте аракасаки. Я тебе его оставлю. Хотел подвинуть, я не подвинул. Это было чисто. Ну да, я же поставила белый шарик.
Всем привет! Сегодня 25 августа. Сегодня наш первый визаран. Ну, по документам официально у нас вот 25-го закончилось... уже 26-е, кстати. 25-го у нас числа закончился срок пребывания на Бали. И мы сегодня вылетаем на 2 суток в Куала-Лумпур, чтобы активировать новую визу, которую мы недавно оформили. Рабочая виза на год. Я забыл, как она там называется, как я потом на видео вставлю вот здесь вот это название этой визы. Виза удаленщика или виза фрилансера. Мы же фрилансеры. Press is correct? Ага. Короче, не проканало. Хоть у нас прошло всего 5 часов от 25 числа, нам все равно сказали, что мы просрочили на 1 день пребывания в Индонезии и выписали нам штраф в 2 миллиона индонезийских рупий. Это 60 тысяч тенге. Так 70. что 67? 70. 70 тысяч тенге. И, ну, мы расстроены чуть-чуть. Ну, что поделать, значит, так надо было. Заработаем еще. Но в данный момент чуть-чуть подрастроились. Сейчас пойдем отдавать ему эти деньги. На самом деле так жалко. 70 тысяч тенге. Мы прилетели в Куала-Лумпур. И сегодня у нас состоялся, наверное, худший полет в жизни, потому что летели сегодня авиакомпанией Air Asia. Вот, было очень некомфортно, некомфортные сидения. Но самая главная проблема, которая создавала такой дикий, жуткий дискомфорт, это нереальный холод. Мы просто промерзли. Я вот снял с себя кофту, дал Азизе, сам сидел в футболке. И просто весь полет пытался хоть как-то сохранить тепло в своем теле, потому что кондиционер общий в самолете работал просто на всю катушку. Вот, ну типа вот были там еще те, кто включал личные кондиционеры, вот, знаете, которые вот эти вот над сиденьями вот эти вот 3 такие крутилки. Вот, но мы все выключили, потому что это невозможно, было очень холодно. Вот, самолет был без питания, но это, видимо, я такой билет выбрал. Ну, можно было покупать, но мы, в принципе, были не голодные, потому что мы перед отлетом покушали. Вот, единственное, что мы заказывали, это чай, чтобы согреться. Вот. Через 2 дня мы полетим обратно на Бали отсюда. Вот, но я думаю, что мы затарим здесь пару каких-нибудь теплых вещей, потому что у нас их вообще нету. И на Бали бывает вечерами мы мерзнем, или когда там едем в определенные районы. Вот, поэтому возьмем теплых вещей и обратно уже будем лететь в тепле. Вызвали Grab. Сейчас стоим, ждем свою машину. У них здесь такой прикол, то что тебе не надо выходить на улицу, ты стоишь в здании аэропорта. Тут стоят телеки, на которые выведены изображения с камер видеонаблюдения. И ты просто наблюдаешь за проезжающими машинами, там четкое изображение, видно цвет машины, видно номер машины. И когда ты видишь, что подъехала твоя тачка, просто выходишь и садишься. И сейчас стробит. Да пофиг, пусть стробит. Короче, я через приложение Agoda забронировал нам апартаменты в Куала-Лумпуре. А изначально мы думали, что это отель. Типа мы придем, там ресепшн, нам вот ваш номер, заселяйтесь. В итоге мы приезжаем, нас просто привозят в какую-то непонятную местность, и мы сначала не можем даже понять, где мы,
куда идти, куда обращаться, ни хера непонятно. И по итогу, короче, может сюда выйти? Цвет такой, может, да. Может, ты сначала ключ возьмешь, а потом... Нет, так и в этом же и прикол. Мы же снимаем контент. И, короче, в итоге мы что-то там бродили, обошли здание. Потом там сидел на улице местный чувак, какой-то барбер, около барбершопа, видимо, ну, бородатый, на барбера похож. Мы спрашиваем, типа, вот где, типа, вход, где нам найти вот этот аланец, который мы забронировали. Он говорит, так вот же, типа, офис, типа, обратитесь туда. Мы заходим, он говорит, да, давайте номер бронирования, как будто всю жизнь нас ждала. И по итогу, короче, она говорит, вот, заселение у вас в 3, в 2:30 я пришлю вам PDF-инструкцию в WhatsApp, где что и как, типа, сделать, куда зайти и тому подобное. Мы 3 часа посидели в Бургер Кинге, перекусили там говняшками и посидели на Wi-Fi. Вот. Она скинула инструкцию, мы сейчас вот пришли, охранник нам открыл дверь, записал паспортные данные. И дальше вот, короче, вот все по фоточкам, каждая дверь, там инструкция, и мы сейчас ходим. Я чувствую, как будто мы с Азилой участвуем в каком-то реалити-шоу. Назовем его «Выжить в Куала-Лумпуре». Ну что, погнали! У меня аж пересохло во рту. Так, мы попадаем в отделение Госпочты в Куала-Лумпуре. Написано: найдите номер вашего подразделения. Так, почтовый индекс B2607. 2607. Так, теперь код вводит 627. Чудо. Итак, что мы тут видим? Мы видим 2 конверта. 2 конверта и 2 ключа, судя по всему. Так, двигаемся дальше по инструкции. Не урони. Лететь долго будет. Ой, страшно. Ай, 2608, 2602. Же ключ. Прикинь, сейчас там ломимся, а там кто-нибудь, короче. Итак, мы попадаем в наши апарты. И вот, как только мы заходим в наш апарт, сразу здесь такая мини-кухня, микроволновка, плита, чайник, раковина, все чистенько, кстати, довольно-таки. Вот такая барная стоечка. Но это уже наше родное. Вентилятор, кондер, телек. В отзывах было написано, что с Netflix, где тогда даже кто-то писал, что есть приставка, но приставки я тут не вижу, максимум вижу тут модем. Ну, это и есть приставка, наверное? Нет, там кто-то писал про PlayStation. Так, вот такая вот кровать. Уборная. Ну, выглядит все чистенько пока что. Очень надеюсь, что есть горячая вода. Вот, потому что в странах Азии с этим проблемы. И в отзывах я читал, что что-то там.
В общем, мы пришли на главную достопримечательность. Это башни Петронов. Хотели сделать классные фотографии на их фоне, но с учетом освещения и того, что здесь очень много прожекторов, все светит, ну, короче, блин, фотографии нормальные не получаются. Плюс мы очень близко к ним, и они даже не помещаются в кадр. Поэтому есть идея отойти подальше и сделать там каких-нибудь хороших кадров, возможно. Вот. А еще здесь есть вот перед ними поющие фонтаны, так что играла музыка, и эти фонтаны под эту музыку тут исполняли, короче, всякие движения. Вот. Последний трек играл Black Eyed Peas, было прикольно. А сейчас немного не в тему, но зато о полезном. Рекомендую всем покупать вот такую вот штучку. Это универсальный адаптер путешественника. То есть вы можете попасть в такую ситуацию, в какую попали мы, допустим, вот в Малайзии. Вот такие вот розетки. И хрен ты туда вставишь, короче, какую-то привычную нам. Мы купили вот такой вот универсальный адаптер. У него тут есть множество вариантов. Например, вот такой вариант. Вот, выскочила розетка, но он нам не нужен, потому что здесь таких розеток нету. Либо вот такой вариант. Хоп. Хоп. Видите? Теперь это нам подходит. Вот, пожалуйста. И сюда можете вставлять свои обычные привычные вилки. Наконец-то сегодня наш крайний день в Куала-Лумпуре. Мы на самом деле этому очень-очень сильно рады. Вот, сегодня улетаем обратно на Бали. Почему мы этому так сильно рады? Потому что нам Куала-Лумпур вообще вот не понравился. Не наш вайб. Не знаю, как по нам, город какой-то очень такой груженный, напряженный, зажатый. Вот это вот все. Ну и плюс страна такая вот религиозная еще к тому же. Короче, здесь как-то некомфортно. Плюс типа большие дома, супер широкие дороги, все друг от друга далеко, куча пустырей. Не знаю, короче, на Бали гораздо комфортнее и уютнее жить. Поэтому наконец-то мы сегодня летим обратно, и никогда больше мы сюда не хотим прилетать. Вот. Что мы делаем в последний день? Мы съехали с квартиры и приехали в торговый центр, который называется Мицуи Outlet Park. Вот. Здесь куча магазинов брендовых, начиная там от спортивных, заканчивая чем-то более таким повседневным. Тут есть огромный магазин Adidas, Puma, Nike, Vans, Converse. Есть и магазины масс-маркета. Вот. И прикол в том, что практически все здесь это аутлеты, магазины со скидками, с разными акциями. Вот. Поэтому мы сейчас первым делом позавтракаем в Старбаксе. И после этого прогуляемся по магазинам и очень надеемся, что мы урвем что-нибудь классное по классной цене. Главный минус Куала-Лумпура, но это лично по нашему мнению, нам очень сильно не нравится здесь еда. У них здесь какие-то проблемы с едой, в том плане, что куда ни глянь, у них везде все какое-то супер жирное, жареное, острое, в панировке. Да и в целом отношение к сервису очень странное. В первый день мы пошли кушать... в первый день мы ничего не нашли, короче, на районе. Пошли кушать Бургер Кинг от безысходности. Хотя мы вообще не кушаем в фастфудах наподобие Бургер Кинга, наподобие Бургер Кинга, KFC, и Макдональдс и тому подобное. Вот, но пришлось, потому что ничего абсолютно другого адекватного на районе мы не нашли. И дабы не экспериментировать и не травануться, мы пошли в Бургер Кинг.
Вот. Тут травануться там. Потом, когда мы выехали в город, в центр, мы такие зашли там, типа, в торговый центр, около башен Петронас, выбрали там какую-то кафешку с боулами, такие радостные, заказали там огромный выбор, вроде все так классно выглядит. И когда нам принесли, я понюхал, и мое блюдо воняло. Знаете, вот тряпка, которую не моют, вот который стол, там все вытирают, и она вот вонючая такая тряпка. Вот, и блюдо воняло примерно вот так вот, и плюс еще чем-то вкисшим. Ну, короче, это было так отвратительно и ужасно, что капец. О, кстати, смотрите. Просто оригинальный базар Adidas в центре. Ну и вот, короче, я даже ни хера не поел, потом мы пошли в KFC. Там тоже отвратительно, мне как собаки все накидали просто, короче. Рис, там вот эту всю херню. Ну, короче, вообще ужасно. Я так был расстроен. Вчера мы заказали какую-то еду на доставку. В итоге нам привезли вообще неполный заказ. Все в пакетах. Все так некрасиво, выглядит ужасно. Ну и, короче, мы вчера остались голодными. Сегодня мы надеемся на то, что хотя бы перед отъездом мы сможем что-нибудь адекватное поесть и не расстроиться.